Глава региона Махмуд Али Калиматов проверил готовность избирательных участков к трехдневному голосованию. Глава осмотрел школы Малгобека и Карабулака и лично убедился, что все уже подготовлено к одному из самых важных политических событий для нашей страны. С 15 по 17 марта на избирательных участках будут созданы все условия для избирателей. Выборы должны быть проведены на высоком организационном уровне. Необходимо, чтобы были обеспечены достойные условия для всех избирателей, включая людей с ограниченными возможностями здоровья. Важно, чтобы каждый гражданин мог свободно и безопасно принять участие в выборах и выразить свою волю, отметил глава региона. Напомню, всего в Ингушетии подготовку к выборам наряду с избиркомом республики ведут 9 территориальных избирательных комиссий городов и районов, а также 142 участковых избирательных комиссий. Премьер-министр России Михаил Мишустин рассказал о работе над новыми национальными проектами. Для достижения независимости в целом ряде важных отраслей с 2025 года будут запущены новые нацпроекты технологического суверенитета и проект «Кадры». Они будут направлены на решение вопросов в части технологий сбережения здоровья граждан, эволюции всех видов транспорта, робототехники и станкостроения, а также космических, атомных и энерготехнологий. Также для повышения качества жизни граждан готовится к запуску еще 3 нацпроекта: «Семья», «Продолжительная и активная жизнь» и «Молодежь России». Они будут нацелены на поддержку материнства и детства и модернизацию систем здравоохранения и образования. Меры поддержки семей героев Советского Союза и России, также полных кавалеров Ордена Славы, планируют расширить. Власти предполагают давать родственникам право на получение земельного участка и освобождение от платы за коммунальные услуги в случае смерти обладателя звания. Соответствующий законопроект поддержали в правительстве. Предполагается, что если человек не успел при жизни реализовать указанные права, то они распространяются на его родственников. Также льготы получат семьи награжденных посмертно. Госдума приняла в первом чтении законопроект Верховного суда, увеличивающий сумму минимального долга, с которой можно инициировать процедуру банкротства для большинства юридических лиц с 300 тысяч до 2 миллионов рублей. Документ также предлагает увеличить минимальную сумму долга для начала процедуры банкротства для стратегических предприятий и организаций с 1 миллиона до 3 миллионов рублей и сельскохозяйственных организаций с 500 тысяч до 3 миллионов рублей. Однако законопроект не предусматривает изменения в минимальной сумме долга для начала банкротства граждан, включая индивидуальных предпринимателей. Сейчас порогом является сумма 500 тысяч рублей. В первом чтении Госдума приняла законопроект о немедленном освобождении заключенных с тяжелыми заболеваниями. Законодательная инициатива была внесена в Госдуму Верховным судом. Согласно статистике, приведенной в пояснительной записке к законопроекту, судами в 2022 году было принято решение об освобождении от отбывания наказания из-за серьезного заболевания в отношении 2132 человек. В первом полугодии 2023 года об освобождении 1086 лиц. Ахмед Галаев, руководитель агропредприятия «Алмавит Фрут», занимающегося выращиванием черешни, учредил еще одно сельскохозяйственное предприятие, которое будет специализироваться на производстве яблок. Новое предприятие «Старфрут» планирует в этом году заложить яблоневый сад на площади 52 гектара. Черешневые сады хозяйства «Алмавит Фрут» расположены в Малгобекском районе. В прошлом году урожай вишни вырос на 50%. В 2022 там собрали порядка 70 тонн плодов, в 2023 на 35 тонн больше. 5 медных и 11 серебряных монет, отчеканенных еще во времена Золотой Орды в середине XIV века, найдены специалистами АСМ Групп в одной из башен архитектурного комплекса Тумки. По словам специалистов, такие находки очень важны для изучения истории ингушского народа. Ранее аналогичная находка дирхам, монета султана Мурада III, внука знаменитого Сулеймана Великолепного, была найдена археологами при расчистке материалов обрушившегося надземного склепа Цори. В Ингушетии 13 марта состоится акция «Сдаем вместе. День сдачи ЕГЭ родителями». Родители школьников региона получат возможность на личном опыте ознакомиться с процессом сдачи ЕГЭ, который сейчас является обязательной частью итоговой аттестации для выпускников школ. Всероссийская акция пройдет под эгидой Федеральной службы по надзору в сфере образования и науки и соберет участников в школе номер 4 города Назрани. Акция проходит 8-й раз и всегда пользуется большой популярностью у родителей. В текущем году им будет предложено написать сокращенный вариант ЕГЭ по истории, дающий представление об экзаменационных заданиях разных типов.